Всем привет! Сегодня мы будем учиться новому звуку. Это такой как бы бас. Вам нужно сделать только с закрытым. Теперь немножечко посередине или сбоку откройте немножко. Ну вот, теперь вы научитесь. Если у вас сразу это получилось, вы можете сделать такой. А вот электронный звук это вы узнаете в следующем видео, потому что сейчас в одном видео я не смогу. Ну, все, ладно, всем пока, до новых встреч.